разделение. Сзади нас льет сильно дождь, а впереди сухо. Сколько машин здесь, наверное, сейчас пойдет. Здесь образовалась такая, не сказать, чтобы пробка, но загруженность дороги высокая. Посмотрите, много обгоняет, там впереди еще надолго, надалеко, прям пробку. Не пробка, а загруженность. Все стараются прям перед носом прям буквально залезть. Заезжаем в порт Альметьевск, только что была такая сильная молния и гром. Пока я достала телефон, она пропала. Сейчас, возможно, поймаем вот нашу мечеть. Мечеть проехала. Тут частный сектор. Поселок называется Урсала. Он так быстро заселяется, застраивается, там аж на горы ушли. Смотрите, до гор. С той стороны то же самое. Здесь выдают, ну, выдавали раньше участки для многодетных. Правда, нет газа, света, но потихонечку люди как-то живут, топят дровами, электричеством. Сейчас здесь получить участок для многодетных очень тяжело, потому что тут все подорожало, массовые застройки. Послушайте, какой дождь. Гром. Вот только что снова молния сверкнула. Ну, наверное, не видно вам. Знаете, почему я снимаю через боковое окно? Потому что очень нравится мне вот такое вот стекло, и когда на стекле, прям по стеклу бьют капельки дождя. Очень красиво. Мне это успокаивает. Сидишь, прям за капельками наблюдаешь. Они стекают, собираются вместе, некоторые убегают. Это как люди. Смотрите. Некоторые как-то группируются, а некоторые сразу падают вниз. Некоторые очень долго висят на стекле. У меня всегда эта ассоциация именно с людьми. С человеческой жизнью, с его натурой, с его характером. Немного философии, да, Лен? Вот дождь. Наше сегодняшнее небо. Я очень люблю снимать небо. Кто уже заметил. Мы едем на Валберес за заказом. Заказ там на самом деле очень много. Но я весь не буду пока забирать. И буду ли вообще забирать. Что-то в этот раз Валберес вообще подвел. Шел долго, намного дольше даже, чем Ифраше. Ифраше у нас приходит намного быстрее, чем Валберес в этот раз. Не знаю, с чем это связано. Но 5 дней, 6 даже. Гром, да? Шесть дней для Валберес, я считаю, очень долго. Невероятная милость Аллаха после таких засушливых, после таких жарких дней. Такая гроза.
Я надеюсь, что в нашей деревне тоже дождь идет. Очень-очень рада для всех нас, что Бог не спаслал нам такую милость свою, дождик. Потому что дождик, он нужен нам, нужен растениям, нужен животным, нужен посевам, нужен земле. Вот посмотрите, вот такие электросамокаты у нас в городе стоят, специально для них есть места, разметки, специальные велодорожки у нас построены. Город модерн, так скажем. И такие самокаты, конечно, видела, но в маленьких городах их нет. Поэтому город у нас красивый, молодой. Хоть работы тут особо и нет, но все равно чистый.